Доброго вечора. Хочемо представити наш котел Хейзер. Він твердотопливний Ось Ось покажемо, що тут одрова горять Ми його купили год назад. В магазині Теплофокус. В інтернет-магазині інтернет Теплофокус. Ну За момент нашого використання. Він нас не підводить, робить як найкраще, да. хватає сколько на загрузки, загрузки на 12 час. часов. Нормально. Всі составляющие купляються в цьому магазині. Ага. Вот. Всі составляющие купляються в цьому магазині. Вот. Разширительные бачки никуда больше не обращалась, кроме теплофокуса, расширительный бачок, группа защиты. Потом дошло до дымохода, потому что вы что дымоход именно нужен сэндвич. Потому что для таких котлов больше не нужно применять асбестовые. Вот. Так что установили его. Вот. Проверилось, завився, как часы. Вот. Устраивает. Производитель Хейзер. Немецкое качество. Особенно цена. Вот, так что цена подходящая для нас была, так что мы его приобрели, потому что выбор был нам нужно было менять газовый на твердотопливный, так что такая вот короче все. Спасибо, за... да, спасибо вашим менеджерам за совет. Пользуемся уже год им, так что нас он устраивает. Ну, я думаю, будем еще пользоваться долго. Я надеюсь, что это качество немецкое. Все, дякуем за увагу. До побачення.